Грандиозные планы. В этом году в Абайском районе будет реализовано немало масштабных проектов. Большое внимание уделят строительству жилья, ремонту дорог, реконструкции водопроводных, канализационных сетей и насосных станций. Об этом аким области рассказали во время рабочего визита. Сейчас в Абае активно строят 2 дома на 160 квартир, арендный и кредитный. А на частные деньги планируют восстановить дом на 70 квартир, который не был достроен в 90-х. Большой выход на балкон и кухня, там также санузел там дополнительно. Вот расширенный балкон. Как лоджия, да, это? А сейчас застекление будет здесь. У нас в поселке Топар завершается строительство дома. И вот в городе Абай основной акцент делаем. Порядка 1800 у нас очередников на сегодняшний день. По году объем сдаваемого жилья у нас порядка 15 тысяч квадратных метров будет. Сколько человек это будет обеспечено жильем? Порядка 250 жителей нашего района получат квартиры. Одна из проблем Абая – качество дорог. В городе реализуется 3-летняя модернизация канализационных сетей. И в этом году уже приступят к ремонту дорожного покрытия. Приведут в порядок 4 улицы, среди них и самая длинная – Калинина. А по программе Ауыл-Ел-БСГ будут ремонтировать внутрипоселковые дороги в Карабасе, Топаре и селе Жумабек. Глава региона побывал и в Топаре. Там акиму показали, как провели ремонт в центральной больнице. Меняли крыши вот здесь вот и фасады, и вот здесь делали фасады крыши. Благоустройство делают? И вот частично благоустройство. А это уже Абайский многопрофильный колледж. Здесь в прошлом году сделали ремонт корпусов и лабораторий. Теплицей можно управлять с помощью телефона. Она подключена по Bluetooth. Вот влажность воздуха в помещении, температура воздуха и влажность почвы. Конкретно наберется с этого ростка. Мы можем включить ультрафиолет и можем включить полив. В колледже реализуется республиканский проект «ЖАС Маман», благодаря которому в учебном заведении появилось современное сельскохозяйственное оборудование. Также в учебном заведении работают центры подготовки и переподготовки кадров, компетенций и информационных технологий. Сонымен қатар бізде термоштанга құралы бар, және де клейковинаның механикалық жуу құралы, және де клейковинаның деформация өлшегіші құралы бар. Женис Касымбек отметил, что в целом район развивается неплохо, но особое внимание нужно обратить всем строительным работам и привлечению новых инвестиций. В районе и в городе определенная работа в прошлом году проведена, бюджет увеличен значительно. Сейчас понятно, в связи с возможностями ДКЗ и других программ некоторые вещи не можем финансировать, но в целом я хотел бы отметить, что практически все вопросы, которые аким поднимает, мы поддержали. Например, канализация Карабас, жилье кредитное, более того, дополнительно готовы дать почти под миллиард на жилье, по подъезд к Вольному и так далее. Ряд проектов поддерживается. По Ауыл-Ел-БСГ тоже на большую сумму, больше 600 миллионов поддерживается. В целом динамика развития в регионе видна. Поручение отдельно, особенно посмотреть по инвестициям и по строительству. Лиана Жамлиханова, Сайран Акамбаев и Роман Копылов, телеканал Сары-Арка.